Значит, друзья, чтобы понять, где находится, это не какая-то точка, ну, вот в этом смысле. Ну, китайские вот эти работы, там точки, меридианы и так далее. Это не какая-то точка, которую надо надавить, продавить, там триггерная или какая-то. А это зона. Это просто нам указание, вот как вот знак парковка. Здесь можно парковаться, здесь стоит подавить. И все, это не точка какая-то. Это не точка. Если вы скажете, что это точка сфинктероиде, это прямо опозорите. Значит, видите, работаем с согнутыми ногами, коленочки согнуты, для того, чтобы расслабилась передняя брюшная стенка. У некоторых она, ну, такая достаточно как бы податливая, у некоторых вот прям не продавить. И вот для тех, которые вторые, то, что вот у них крепкий прям животик, лучше ножки согнуть в коленках, и тогда передняя брюшная стенка расслабляется, передняя стенка живота расслабляется. Прямо так согнуть. Валика недостаточно. Но ножки можно поставить вот так вот и стопы внутрь. Ну и в этой позиции как бы крестец еще заодно освобождается. И улучшается как бы взаимодействие между крестцом, он связан с затылочной костью. Это отдельная песня, но вот пока могу сказать, что вот в такой позиции крестец как бы, ну, работает более свободно, и это полезно, чем ну, как-то по-другому. Нередко бывает, под ноги подкладывают валик, то есть в кабинете должен быть валик или что-то подобное. Если, ну как бы, я обычно работаю вот так. Потому что у меня пациент постоянно чем-нибудь тут додавит, поворачивается там во всех возможных проекциях, и мне с валиком неудобно. Вот этой техники, в принципе, она народная, там из тысячелетий пришла достаточно для использования, но если вдруг заинтересуетесь прям детализацией кинезиологии, вы поймете, почему валик под откос. С ним невозможно работать. Вот, доставать, всовывать. Да, то есть вот так это прям оптимальные варианты. Валик нафиг. Нет. Вот. И когда передняя брюшная стенка в целом подрасслабилась, неплохо было бы с животиком познакомиться. То есть вы ручками его трогаете, вот прям вот так вот подминаете немножко и смотрите, твердый, не твердый или еще какой-то. Есть ли где-то повышенное напряжение, уплотнение внутри живота. То есть, ну вот когда уже формат освоите, для вас будет сигнал, что там, ну может быть, как бы сказать, надо почистить кишечник, вот в районе сигмы где-то посмотрели, тверденько. Причем не просто тверденько, а тверже, чем в среднем на сеансе. Вот руку уже не видите, прям на курсе. Кстати, еще по поводу курса организационный момент. Значит, друзья, глядите, я попрошу в обязательном порядке менять партнеров. Это важно, чтобы вы наработали разные животики. И вот я сейчас говорю то, что там где-то надавили, вот там понимаем для себя, что здесь сигма, ну, кишечник. И вот у какого-то человека тверже, чем у другого. Вы для себя поняли, у вас пациент уже попадется там кто-то. Вы уже понимаете, какие варианты бывают, и твердо, и не твердо. Если у него твердо, спросите, сегодня модификация была, нет, а вчера нет, а зачем? У меня раз в неделю, у меня все хорошо. Мы говорим, понял. Ну и имеем в виду, что с кишечником прям точно проблемы, с выделением будем говорить, когда про кишечник, про запоры, про это поговорим. А по-хорошему, сколько раз покушали, столько раз покакали. Это золотой стандарт. Все остальное запоры. Редко, наверное, такое бывает. Ну, раз в день это... Регулярно, я бы сказал. Да? Я сколько раз покушали, столько и... Золотой стандарт, все остальное запор. Ну и, соответственно, ходил, не ходил сегодня, вчера или как-то, может быть, там какая-то история есть про кишечник. Проясняем, как питается, ну, поговорим, когда будем про кишечник говорить. Но так или иначе, в парах, ну не в парах, в смысле, постоянно меняйтесь, пожалуйста. Вас на курсе в каком-то смысле 5. Хотя Анастасия за камерой, да. И когда будет практика, значит, глядите, Анастасия 25 лет,
То есть у вас и юные девушки, я думаю, будут в качестве там, и надо понимать, какие у них животики. Ладно? Даже не буду говорить, сколько детей у Анастасии, но это тоже накладывает свой отпечаток на животик. У Анастасии брюшная стенка тонкая, наверное. Вот. В общем, так или иначе, работайте, пожалуйста, в пятером. Где-то это пара, где-то тройка, потом снова поменялись, и вот так вот перетекайте, пожалуйста. Чем больше животиков здесь потрогаете, тем больше вы уже опытнее станете. И главное, не просто учебные навыки, а опыт. А он зависит от вот сколько поработали, потрогали. Окей. Значит, с животиком познакомились, где-то твердо из этого какие-то свои выводы сделали. Какие можно делать типовые, я буду рассказывать. Ну, где твердо, где как. Ну, про сигму я уже рассказал, так более или менее. Вот. И кроме этого, было бы неплохо посмотреть по звуку. Какой звук там? Пациенты обычно думают, мы такие, как минер. О, больно, не больно. А нас звук интересует, но мы об этом ему рассказываем, как уже выводы. То есть берем свою ладошку, положили на животик, его называем клиентом, кстати, пациентом, это неподходящее слово. Положили руку на животик клиента, можно начинать где угодно, но мы пройдем вот полностью весь живот, все 360 градусов. Эта рука как бы такая промежуточный передающий инструмент, работающий другой. И мы как вот постукиваем, слушаем звук. Окошко закрою, демонстрацию звука. Кто-нибудь отмечает какую-нибудь разницу? Да, вот здесь по-другому и здесь было по-другому. Как будто пустота какая-то. Что-то. Где пустота? Вот. Наоборот, я В считаю. области желудка или перстней. Вот как барабан получилось. И здесь тоже где-то вот. Сейчас вместе пройдемся еще раз. Значит, глядите, мы это все как бы клиенту все прямо вот надо демонстрировать, иначе Ну да. скажет, хрень какая-то, что болтает. Прям вот так. Значит, глядите, вот здесь полостей нет. Все согласны? Так. Давайте послушаем. Пустот. Да. Вот. Здесь пустот нет. Если есть пустота, то будет гулкий звук, акустический резонанс, как по барабану стучать или что-то подобное. Вот здесь полостей, как в барабане, нету. Гарантия. В животике могут быть, какие там могут быть полости? Есть полые органы. Желудок, желчный пузырь и мочевой пузырь. Ну, как бы пузыри. Это полые органы. Теоретически там может быть как бы газовая составляющая, ну как бы газики. То есть желудок может быть поддут, если там вот эта вот схема отработала. Ну, то есть щелочь попала и там газ пошел. Ну, в желчном такой истории невозможно. Ну, в мочевом там тоже вряд ли, как знать. Но так или иначе, у них есть определенный тонус. Но газов, как таковых, вот ну, желудок на вопросе, там, скорее всего, нет. Но есть еще один товарищ, в котором газы чаще всего бывают, если есть вопросы к пищеварению. Ну, именно пищеварению его механизма. Либо сожрал что-то не то. Ну, просто. То есть бывают продукты, которые типично как бы вызывают вздутие. Они прям такие как бы характерные. Яблоки, морковка, например, капуста. То есть если человек вот это кушает в сыром виде, у него гарантированно будет вздутие. То же самое касается хлеба, но и в частности содержащего глютен. То есть это фактически вся пшеница. Есть реликтовые сорта пшеницы, там типа полба. Ну, такая, так себе пшеница, но вроде как оттуда же. В полбе вроде как вот глютена нет.
То есть глютен, ну, в каких-то ГМО переработанных генетически исходниках. Все, которые сеются сейчас на планете, ну или почти все, генетически модифицированы. Ну вот полба вроде как нет. Если еще настоящая полба, если попадется. Ну, короче, в общем, вот такая вот история. То есть, еще раз, морковка, яблоки, капуста, они гарантированно дадут вздутие, вот прям гарантия, ну, если они сырые. Если моченые или квашеные, то, ну, смотря как микрофлора с ними прореагирует. Там может да, может нет. Если сырые, прямо гарантия. И то же самое касается хлеба любого. Ну, если это не какой-то вот из полбы самосделанный. Есть тема про глютен, что он вызывает вздутие. И некоторые говорят, есть прямо тесты по крови там или как-то, на переносимость глютена. Так вот, тем, у кого, вот это прям могу точно сказать, у кого по крови или вот там по анализу глютен норм, вздутие все равно будет. Ну, поэтому это так себе история, лопать хлебобулки. Прям любые, если это не сами делали из полбы или там прям рожь какая. Ну, вот, то есть не пшеница. То есть не пшеница, это ок. Если на хлебе в магазине написано ржаной, врут собаки. Там половина пшеницы. Вот прям гарантия. Вот, поэтому мы понимаем, что если человек покушал вот что-то, что провоцирует вздутие, либо у него плохенько с пищеварением, либо он плохо проживал, например, вот то, что кушает, то вздутие, скорее всего, будет. И вздутие будет проявляться акустикой, таким гулким звуком. То есть вот здесь вот полостей нет. Здесь потише уже, да? Немножечко. Здесь было громко. Ну, тоже есть. Сравниваю. Любые свои сомнения сравнили. Ну там в животе же по-любому там какая-то пустота должна быть. Неплотная среда такая. Настолько Ну, плотная, она как надо. сравнительно, она не плотная тогда, когда акустический резонанс есть тогда, когда есть вздутие. Ну, как правило. Ну, то есть вот здесь вот более-менее прилично, вот в области снизу живота. А в других местах тут есть к чему проглядеться. Ну и, соответственно, можно сразу начать уточнять капусту, яблоки, морковку кушаем, не кушаем в сыром виде, кушали, не кушали сегодня. Если хлеб, если кушал, то вздутие мы должны были бы увидеть. Если не кушал, то значит точно есть вопросы к пищеварению. Ну, то есть ферменты, там, желчь, ну, где-то вызывают вопросы, не справляются со своими функциями, пищевой комок плохо обрабатывается, и, соответственно, мы его не можем обработать, обрабатывает кто-то. Наши жильцы там, эти жильцы либо гнилостные бактерии, либо бродильные. Если покушали белок, котлетки, курицу, и там что-то пошло не по протоколу, ну, обработка, например, желудок не справляется, ну, к примеру, то придут гнилостные бактерии. Если углеводы, там яблоки, например, или капуста, то будут бродильные бактерии. Побочный продукт жизнедеятельности, что тех, газы. Ну, ядовитые, между прочим. Прям там, ну, если без слов, они просто ядовитые, вот этих ядов там много. Это прям плохая история, они отравляют все вокруг себя. Это, во-первых. И, во-вторых, что прям для нас, может быть, даже прям важнее, чем, ну, реальная отрава. Это как дихлофосом дыхание освежать.